Здравствуйте, друзья! Меня зовут Нина Воронова-Барте, я психолог, кандидат биологических наук, и вы на моем канале, где я рассказываю о расстройствах пищевого поведения. Сегодня буду говорить о том, что же это за такие диалоги, монологи, разговоры сами с собой, споры происходят у нас в голове, когда у человека РПП. Но прежде чем я начну об этом говорить, как всегда, я вас прошу подписываться, желательно прямо сейчас. Не откладывайте, ставьте лайки, пишите свои комментарии, в том числе, какие вам еще хотелось бы видео увидеть на моем канале. И спасибо вам за это, за тем, кто подписался и лайкнул. Так вот, что же это за такие разговоры о еде? На самом деле вот эти вот РППшные голоса так или иначе слышат все люди с РПП. И раз вы на моем канале, значит, у вас есть РПП, скорее всего, и вы очень четко знаете, в каких ситуациях у вас начинаются вот эти разговоры в голове, когда вы сами с собой пытаетесь договориться, что вы можете съесть, чего вы не можете съесть, и если вы это съедите, то что потом вам делать с тем, что вы это уже съели, и так далее, и так далее. Причем разговоры могут быть разные. То есть если у человека анорексия, то он обычно торгуется с собой из разряда: ну ладно, я сейчас это съем, а потом я вот так-то буду отрабатывать, или так-то вот я с этим буду разбираться, сделаю столько-то отжиманий, столько-то приседаний. И сколько у меня в сумме получится калорий в итоге. Это анорексия. Булимики, там вообще все сложно. Для булимиков очень сложно. Если ты начал есть, очень сложно как-то вот остановиться и не уйти в срыв. И хуже всего для человека с булимией это понять, что он уже вышел как бы за пределы калорийности, которые он сам себе, или там количество еды, которое он сам себе определил, потому что тогда его 100% унесет в срыв. И вот это вот, когда ты уже что-то съедаешь, вот эта попытка удержаться, не уйти в переедание, а потом в очищение, она обычно занимает огромное количество времени и эмоциональных сил, потому что ты все время пытаешься с собой договориться, и при этом сам не очень веришь в то, что в те варианты, которые ты сам себе предлагаешь. У человека с компульсивным перееданием, кстати, как у анорексика, там еще вот эти разговоры распадаются как бы на две части. Они сначала очень долго торгуются с собой на тему, что мне съесть, достаточно ли это вкусно, вкусно ли это, и чего я хочу сейчас. Вот человек с компульсивным перееданием, он прям думает, чего же я хочу, или я хочу этого, или я хочу этого, или я хочу этого. И он ест одно что-то и понимает: нет, не то, вот недостаточно вкуса, не удовлетворена я. Начинает есть что-то другое, тоже ест, понимает, но опять не то. Вот нет этого чувства удовлетворения, вот не получила я вот это наслаждение. Что-то третье идет в ход, опять как бы, ну нет, все-таки как-то недостаточно, как-то мало вкуса, вот как-то я еще не прочувствовала. У анорексика там другая история, там если уж я буду есть, то я буду есть что-то, от чего мне будет очень-очень вкусно. И тоже начинается этот перебор. Это недостаточно вкусно, чтобы я это ела. Это недостаточно вкусно, чтобы я это ела. Это вкусно, но страшно, поэтому я это точно есть не буду. Ну, в общем, я не нашла ничего и не буду есть ничего. Ничто недостаточно вкусно. И вот эти разговоры, которые все время происходят в голове, они такие очень нервные. А это не просто какая-то интеллигентная дискуссия. Нет, они очень нервные, они такие судорожные, торопливые. Происходит какое-то на таком, знаете, на таком очень, с таким эмоциональным напряжением это происходит все время. И проблема этих разговоров в двух вещах. Проблема в том, что, во-первых, это чрезвычайно энергозатратно, это тратит огромное количество вашей психической энергии, это занимает вашу голову, это может занимать там какое-то большое время, большую часть дня, происходят какие-то вот эти вот попытки договориться с собой,
что я буду есть, чего я не буду есть, сколько я буду есть, могу ли я это съесть. И все это перемешивается с мыслями о том, что я толстая, и что мне вообще-то есть нельзя и не надо. Но вроде как я понимаю, что совсем есть я не могу, и мне что-то нужно будет есть. И это вот эта бесконечная, бесконечная, бесконечная история, которая зацикливается и ходит по кругу. По кругу. Что важно сказать? Кажется, что вот в этих дискуссиях, в этих разговорах, почему я говорю дискуссии, потому что у вас как будто разные части друг с другом говорят, разговаривают. Вот та, которая хочет уйти в срыв и есть, и та, которая хочет похудеть и не есть. И они там что-то между собой все время торгуются, какой вариант выбрать. Так вот, кажется, что можно с собой договориться и принять какое-то решение, чтобы как бы вот, проблему решить. Кажется, что это очень полезно. Вот это вот, и психологи иногда этому учат. Они говорят, прислушайся к своим желаниям. Вот что тебе хочется сейчас. И поэтому вроде как, надо прислушаться там к этим своим разговорам в голове и что-то, какой-то вариант выбрать. Но на самом деле, в этих разговорах нет никакого смысла. Ноль. Никакого. Почему? Вот возьмите листочек бумаги. И сделайте 2 колонки, какую-то табличку. Да? В первой колонке напишите, что вы хотите, чтобы произошло. То есть вот булимики напишут, сегодня был последний срыв и больше не будет ни одного срыва. То есть вот я сейчас возьму себя в руки, и с завтрашнего дня у меня не будет ни одного срыва. Люди с компульсивным перееданием напишут, что да, сегодня я переела, но с завтрашнего дня я начну соблюдать диету, у меня будет только здоровое питание и только в нормальных количествах. А анорексик напишет что-то вроде я похудею до 45, и с этого момента я буду есть нормально. Похудею до 45 и все, и начну есть нормально. Вот вы это напишите. А в соседней колонке напишите, что обычно происходит, когда вы себе вот это говорите. Что происходит потом, в реальности. Не что вы хотите, чтобы произошло, а то, что происходит. Это действительно так. Я сегодня решила, что это был мой последний срыв, и у меня больше нет срывов. Я действительно решила, что вот я разговаривала, договаривалась с собой, договаривалась, и решила, что все, с завтрашнего дня у меня будет только здоровое питание, строго там по диете. Так и происходит, да? И человек с анорексией такой, знаете, со стажем такой, с опытом, опытный такой, знаете, анорексик. Он вот действительно, вот у него так это происходит, да, он худеет до 45 килограммов, а потом с тех пор ест нормально, да, вот это так и выглядит. То есть у вас будут 2 столбца, как я хочу, чтобы было, и как оно происходит на самом деле. И вот то, как вы хотите, существует только у вас в голове. А то, как оно происходит на самом деле, вот это реальность. Вот что будет. Вот результат ваших бесконечных переговоров с собой и попыток найти решение. То самое решение, которое поможет вам больше не находиться в РПП, больше не толстеть, больше не переедать, больше не срываться и не худеть до такой степени, что вас госпитализируют. А там парентеральное питание и все как положено. Так вот, реальность все вам скажет, что произойдет завтра, что произойдет послезавтра и какая польза от этих бесконечных попыток найти тот самый волшебный способ. Какая на самом деле цель у этих, цель неосознаваемая? В чем смысл этих разговоров с собой? Смысла 2. Первый смысл, он для вас. Они снимают тревожность. Не снимают, они уменьшают тревожность, тревогу, связанную с едой. То есть вот вы съели что-то, да, или не съели, и пока вы вот об этом думаете, появляется ощущение, что вы решаете проблему.
Вот я же решаю проблему, я же сейчас найду какое-то решение, какой-то способ, и проблему решу. И так мне менее тревожно. Я как бы борюсь, я как бы что-то делаю. Поэтому тревожность снижается. А второе значение у этих разговоров в том, что вот эти разговоры – это часть симптомокомплекса РПП. То есть эти разговоры для вас делают то, что они понижают тревогу. Но на самом деле это такое самоподкрепляющееся деструктивное поведение. То есть вы как бы снизили тревогу, почувствовали себя лучше, но пока вы ведете эти разговоры, ваш фокус внимания остается на еде. А это поддерживает РПП. То есть под видом того, что вы как бы решаете проблему, вы на самом деле эту проблему поддерживаете, потому что ваш фокус остается на еде и на весе, а это топливо РПП, точнее это топливо следующего срыва, следующего обострения. Потому что я об этом все время говорю, чем сильнее ваш фокус внимания сосредоточен на еде, тем острее и ярче ваше РПП. Это его как бы, это его вот газ на плите. А само проявление РПП – это вот тот самый огонь. Вот, это знаете, как вот в этом есть такая очень компульсивная, большая составляющая. Именно поэтому эти разговоры и зацикливаются, потому что они такой компульсивные. Это не компульсия в чистом виде, но у них такая природа очень похожая на компульсию. Это вот знаете, когда вот ветрянка, да, и вам говорят, не чеши, не чеши, не чеши, не чеши, будет хуже, будет еще больше чесать. Чем больше чешешь, тем больше чешется. Вот. Это сложно не чесать. Очень сложно не чесать, когда чешется. Но я скажу вам то же самое. Не чешите свое РПП. То есть вот эти разговоры, вот эти рассуждения, как то, я поела, что мне теперь делать с этим, так и то, могу ли я это съесть и при каких условиях, а также, если уж я буду есть, то что именно я хочу и сколько я хочу. Вот эти все разговоры нужно просто останавливать. Вот как только вы ловите себя на этом, как только вы обращаете внимание, что этот диалог начался, вы должны сказать себе: стоп, я не буду об этом думать. Стоп, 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 я не буду об этом думать. Понятно, что это не волшебное заклинание. И если вы скажете себе: стоп, я не буду об этом думать, это не значит, что все эти мысли улетучатся и больше никогда не вернутся. Но это то, что нужно делать. Единственное, что можно сделать с компульсией, по сути, это пытаться ее как бы останавливать, прерывать этот цикл самоподкрепления. То есть не давать себе вот попасть вот в эту схему. То есть я вроде как снижаю тревогу, а на самом деле запускаю следующий цикл, подкрепляю то, чтобы эта тревога опять в следующий раз появилась. То есть я как бы вот кручу педали этого велосипеда. Компульсию, любой цикл можно разрывать в любом месте. Если это цикл думания, останавливайте это думание в тот самый момент, когда вы себя на этом поймали. Столько раз, сколько нужно. 20 раз подряд вы себя на этом поймали, 20 раз подряд останавливайте. Говорите себе стоп и старайтесь на что-то переключиться. Никаких разговоров о еде, ни о том сколько, ни о том что, ни о том при каких условиях вообще быть не должно. Не надо о ней думать, не надо о ней разговаривать. Не надо. Вообще, вы же не обсуждаете с людьми чистку зубов, правда? Вы же не приходите и не говорите: так, завтра буду чистить зубы. Какую бы мне пасту выбрать? Клубничную или мятную? Ну, никто же этого не делает, да? Вы не подходите, не открываете шкафчик с утра и не думаете: что я хочу? Какую пасту мне сегодня взять? Я буду 3 раза вот так, а потом 3 раза вот так? Или сначала 3 раза вот так, а потом 3 раза вот так? Вы просто берете и делаете, параллельно думая вообще о чем-то другом.
Вот это идеальный вариант отношения к еде, когда вы вообще мало про нее думаете, вот вообще мало про нее думаете. Вот как бы важность еды в вашей жизни, если у вас РПП, должна быть минимальной. Значимость вообще, как положительная, так и отрицательная, должна быть минимальной. Ну вот просто есть и есть, должна быть в каком-то там количестве. Окей, мы чистим зубы, понятно. Понятно, зачем мы это делаем. Все понятно. Все, мы не думаем об этом, мы не разговариваем об этом, мы не планируем это, мы не переживаем из-за этого, мы это просто делаем. По крайней мере, это цель. Понятно, что легче сказать, чем сделать, но по крайней мере, это цель. Вот. Никаких разговоров о еде, если у вас РПП. А раз вы на моем канале, как я уже сказала, то, вероятно, вы здесь не просто так. Вот, собственно, все, что я хотела вам сказать, рассказать про вот эти вот диалоги с едой о еде, с собой о еде и так далее. Подписывайтесь на мои социальные сети, ссылки на них, как всегда, в описании к видео. Ищите меня через социальные сети и подписывайтесь на мой телеграм-канал, потому что там есть группа для обсуждения, чат, где люди с расстройством пищевого поведения, которые выздоравливают от расстройств пищевого поведения, могут общаться, поддерживать друг друга и обмениваться опытом, а также задавать мне вопросы, и я всегда стараюсь на все отвечать. Пока!